Всем привет! Кто не знает, меня зовут Дима Косько, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь, занимаюсь печным делом. В данное время мы делаем очень красивый камин, сделали разметку вот, и вылаживаем основание для камина. Кирпичи мы ставим пока на ребро. Приедет еще сантехник, он в субботу здесь и не сделал отверстие под нашу трубу. Обещал сегодня приедет сделать, ну, вроде бы все. Все, мы намазали наш кирпичик, низ кирпича и бок кирпича. Чем хороший дырчатый кирпич, то что он не выдавливает шасур, а шасур, получается, как бы западает в отверстие и очень удобно его регулировать. Вот сейчас аккуратненько положил кирпич, убираю весь лишний растворчик, который вылез. Беру прутик такой и проверяю шов. Прутик у меня идет на 8 миллиметров. Аккуратненько подтягиваем, берем уровень. Этот уже у нас кирпич стоит в уровень и в плоскость. И как уже мерку мы берем просто отмеряем. Аккуратно. Все это дело не перепиливаем. Подбили и проверяем так. Все, чтобы было красиво, аккуратно и отлично. Все, осталось. Вот приехал человек, нам просверлил отверстие, и мы еще с стяжки продолбали штрабу, вставили трубу сотую пластиковую, также утеплили ее, и чтобы она чуть не поднималась, прихватили ее на перфопенту. Вот сейчас рукой держу, то чувствуется, что в помещение попадает воздух. Вот мы еще здесь немножко подпеним. Я тоже ставил здесь место под пену, чтобы сюда пена спокойненько сошла. Все здесь пропенить. Сейчас выйду на улицу, покажу. На улице сегодня идет такой дождик у нас. Вот. Погода. Вот здесь мы пробили отверстие. И потом сюда такая ставится красивая решеточка. Тут же еще подпенится пеной. Вот. И когда сделается фасад, чтобы было красивое примыкание стены и нашей решетки. Здесь такие заусенцы. Я их немножко отогнул, чтобы они плотненько прижимались к нашей трубе. Все, поставить, это будет красиво, аккуратно. Также здесь такая красивая крышечка, которая защищает от осадков снега и дождя. Вот также стоит сеточка, которая защищает от средних и крупных насекомых. Ну все, оставайтесь с нами, будем работать. Мы продолжаем дальше нашу работу. Вот, как вы уже видели, ранее мы сделали такой пьедестал для нашего камина. Сделали уже козырь с кирпича оттуда и делаем забутовку с нашего хорошего казинского кирпича. Мы его промачиваем, видите, как он весь мокрый, вот, и делаем пока забутовочку с него. Еще мы один ряд поднимем и уже будем ставить нашу дверцу. И того получится от пола до дверцы где-то 4 ряда кирпича. Ну все, продолжаем дальше. Мы, друзья, продолжаем дальше нашу работу. Вот. У нас пару дней что-то не шло, не двигалось, вот, но сегодня уже мы немножко стартанули. Решили здесь положить таким полукругом, потому что как-то два ряда и сверху ставить дверцу не очень смотрелось бы, вот, и мы решили такой сделать переход. Сейчас я покажу. Боже, наш кирпичик, вот, и это вся вот линия, получается, уже будет идти у нас с кирпича, я потом сниму и покажу. А здесь типа такой красивый выступ, чтобы и немножко смягчить переход, потому что у нас сейчас сверху будет одна арка. И у нас сегодня новое событие. Приехал сын мой, я его привез с собой, его зовут Давид. Поздоровайся, Давид. Скажи всем привет. Всем привет. Ставьте Лайки. И Подписывайтесь на наш канал. Всем
Пока. Пока. Вот. Но сыну исполняется в сентябре 5 лет, вот, и как он уже вырастет и посмотрит это видео и скажет, что я с папой работал в 5 и в 4 года, а еще он со мной делал печку, ему тогда было 3 годика, вот, и уже скажет, что он уже почти самое детство строил и помогал мне делать печи. А сейчас он конструирует вот такие вот интересные печки. Вот. У нас это остатки кирпича, вот, и он тут строит такие вот печки. Вот они пока отдыхают, мои помощники, пьют чай. Ну все, мы продолжаем дальше работать. Вот так мы работаем. Я наношу кирпич, а сынулик смотрит. Внимательно смотрит. Можешь подойти, показать, как мы закрепили дверцу. Вот мы с этим придумали такой способ крепления дверцы. Тут стена, пеноблок, закрутили саморезы и прикрутили проволокой дверцу саму. И положили кирпичик, чтобы она не шаталась. И все. И это позволяет нам хорошо и удобно работать. Все. Мы на сегодня закончили. Сегодня пятница. Вот. Завтра она будет заняться домашними делами. Вот. И решить некоторые вопросы. Вот. А мы вот это сделали. Сделали пьедестал, такое красивое полукруглое основание, переход от пьедестала на дверцу. Также вот такие боковые колонны. Мы здесь такую перевязку не делаем, и чтобы не показывать шов, потому что он где-то будет около сантиметра. И чтобы отсюда же красиво у нас пошли наши опорные колонны. А на эту опорную колонну будет опираться арка. Я за выходные подумаю, как ее сделать нам красиво, чтобы она здесь смотрелась. Вот так вот у нас смотрится наш камин. Очень эффектно, красиво. Вот. Также сделали внутренность нашего топливника. Оставили зазоры для выхода свежего воздуха с улицы. Вот один, второй и третий. А это у нас получается, отсюда будет выходить тоже свежий воздух на подачу для горения. Сбрось там, Эник. Вот. А здесь у нас получается такая красивая ручка будет. Это у нас получается дроссельная заслонка открылась, подача с улицы пошла. Если и не нужно, то можно закрывать. Все, она закрыта, открыта и закрыта. Ее обмотали скотчем, чтобы не вымазывать. Вот. Также пазухи засыпали щебнем, чтобы не бутовать камень. А здесь оставили, делаем такой столбик опорный, на который будет опираться часть трубы. Ну все, друзья, оставайтесь с нами. Я думаю, что будет интересно. Ждите продолжения. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на наши каналы и заходите в наши группы. И как всегда, с вами Печное дело. Дело с нами. До свидания и до новых встреч. Всем пока.